друзей! Вы на канале Поговорим обо всем. Сегодня мы поговорим, как сделать салат против гриппа, против ОРВИ. Значит, что в нашем салате? В нашем салате натертая редька, морская капуста, зелень, петрушка, зеленый лук, немного перца, сумеш перцев, и немножко гималайской соли. В гималайской соли очень много микроэлементов. Железо, кальций и остальные. 26 наименований. Оливковое масло, столовая ложка. И полстоловой ложки облепиховой я уже налила. Все хорошо перемешиваем. И приятного аппетита. Будьте здоровы!